я еще живой. Повторять и по три и по четвертай Это дни войны Александров написал. Не жуйте. Фотографии. 三百几块钱。 Поздравляю вас с 64-й годовщиной Великой Победы советского народа над фашистской Германией. Трудно оценить ваш вклад в эту победу, потому низкий вам поклон. От лица нашего территориального центра, от депутатского корпуса, поздравляю вас всех с Великой Победой, что вы на своих плечах, так сказать, в годы лихолетия военные вынесли все эти невзгоды и завоевали для нас нормальную человеческую жизнь, освободили нас от коричневой чумы. Сейчас некоторые историки пытаются как бы переписать историю и пытаются нам навязать не настоящие герои, а всяких прихвостней фашистских сделать героями Украины. Так вот, я вас заверяю, что мы этого не допустим. Мы будем блюсти вашей традиции. Четвертый год, март месяц, после успешных полетов. Я служил в авиации. После успешного задания, представлю меня к награде. Она была направлена для Молодец. людей. Для людей. Молодец. И для победы. И для победы. Война не бросала. И Польша, и Белоруссия, и Литва. И был в окружении под изюмом обеспечили нашу победу над величайшим врагом. Красиво любили, красиво мечтали, что проходят годы, но не меркнет вдали ни горе, ни подвиг народа. Мы трудной дорогой к победе пришли. Весной 45 -го года. Нас немного осталось, но мы живы, мы есть. Не утрачена совесть, есть и гордость, и честь. Слав, вечная память героям, павших в этой войне. И вечная слава победителям. Шиї бої тяжоли бої були під голою доліною, порозаною нами доїли сім'я, проходять здесь. а буквально рядышком сёра, наша села, нашего района, Близнецовского района. И мы здесь проходим боями. Они уходят, и мы через трое суток были под Запорожьем. И вот там я впервые встречаю День Победы. Это был рад. Прибыл в свою родную родовую. И свою родную... Такие прекрасные ребята. Ну, а после...

пожалуйста. А? Николай. А, а Николай Вот. Ну тогда пост, вернее, наша, наш порт был у Финляндии. Порт был довольно интересный эпизод. У меня стоял друг у трапа, дежурный. Я такой из Финляндии. Озера, ну жим, пожалуйста, только он говорит, не друг. Я привез к глаза открываю, медведь стоит передо мной. Я посмотрел, испугался. Когда родитель сказался, возвращается с учения корабль мой. Я так поднялся, вы должны...